Да. Твои мне еще свои есть. Да. Это я взяла. Все. Чудесно. Оказался маленький. Вот мы сегодня с вами будем делать всяческие разнообразные штуки из теста, которое по-французски называется пат-бюшу, а по-русски называется заварное тесто. Катя сопротивлялась, но я ее склонила. Да, я очень сопротивлялась, потому что, как ни странно, но такая простая вещь, как заварное тесто, очень сильно зависит от духовки, очень сильно зависит от кучи разных других вещей, и делать его в незнакомом месте – это очень опасно. Я серьезно. Вот. Поэтому мне, в общем, было гораздо проще сделать что-то такое помрачительное и сложное, то, в чем, в общем, я была уверена. Но мы попробуем.